Я решила забрать мультипекарь, которым пользовалась года 2 так назад, но на этот раз подумала, что он мне точно пригодится. И все это, конечно же, ради вафель. Я знаю, что обычно в тесто добавляют сливочное масло, но я решила обойтись без него. В миску разбиваю 2 яйца, добавляю 2 столовые ложки сахара, немного соли, разрыхлителя и также совсем немножко ванилина. Я перемешиваю, добавляю 150 мл молока. Далее всыпаю муку в 3 подхода, постоянно помешивая. Вилку поменяла на венчик, все перемешала, и тесто получилось довольно-таки густым, прям как на оладушке. Разогреваем наш мультипекарь и смазываем немного растительным маслом. Выкладываем тесто, и около 5 минут все готовится. Запах ванили по всей квартире. Вот такие прекрасные огромные вафли у меня получились, и я приступила ко второй партии. Вафли отлично сочетаются с фруктами, либо с медом и орехами. Также в тесто можно добавить только чайную ложку сахара, готовые вафли смазать сливочным сыром и сверху добавить жареное яйцо, а рецепт я обязательно оставлю в комментариях.